Я, наверное, интересно знать, почему ты здесь? Mm -hmm. Что мы будем с тобой делать? Mm -hmm. Зачем все это нужно? Mm -hmm. Так я тебе расскажу. По счастливой случайности ты оказалась девушкой-супергероя, mm -hmm. которого я хочу уничтожить, растоптать. Mm -hmm. и опять его суперсилу. И если ты мне предоставишь информацию о нем, то, возможно, я сохраню тебе жизнь. И зачем вы мне связали? Я что, по-вашему, сбежать собиралась? И вообще... Быть девушкой супергероя – одни проблемы. Так, не заговаривай мне здесь зубы. Мне нужно знать его уязвимые точки и слабые места. Ты видел когда-нибудь 19 одинаковых супергеройских костюмов в одном шкафу? А я видела. Мне шмотки некуда ставить. Это все бред, это все неинформативно. Я спросила по существу. А на 14 февраля, на 14 февраля, ты знаешь, что он сделал? Вместо того, чтобы сходить со мной на Дэдпула, он пошел дусить с Дэдпулом. Это вообще как называется. <социального репресса> <социальное репресса> <социального репресса> <социального репресса> это все бред, это все ненужная шелуха. Ну ладно, сейчас будет реально по существу. Слушай, он у меня добрый, милый, хороший, заботливый, самый-самый лучший. А еще, а еще, у него тысячи фанатов по всему миру. А он мне не ревнуй, Не ревнуй, Тысячи, не считая девушек-супергероев и сумасшедших типа меня. Не реви. Не реви. Не реву. Господи, как же я ненавижу На, ешь. Не хочу. Так, подруга, вытри слезы. Да. Что? Не буду. Господи, как же меня все это достало. Все эти ненужные проблемы, супергероев. Зачем они мне нужны? Все, в отставку. В этом и заключается наша суперсила. А все благодаря вам, мальчики.